Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Все шикарно, все красиво, когда квадратные сланцы заценил твои скины и унес их в своем ранце. Мои жители со мной, и мы в поисках сырья. Их здесь миллионы, они все моя семья. Если напиток, то только компот. Я его выпил и выиграл джекпот. И на видео делаю идею, после ночи глаза светодиод. Если напиток, то только компот. Я его выпил и выиграл джекпот. И попал в пиксельный круговорот. Тут моя жизнь только наоборот. Я ем головы на завтрак, не думая о завтра.